Обожаю теперь этот момент. Вы слышите? Здесь одна птичка, а потом другая. Хорошо-то как. Холодно-то как. Только выключила духовку. Запеканочка моя. Как там в песне говорится? Хозяюшка. Ой, грязно. Ну ничего, это мука, это не грязно. Ты поистине волшебная. Ой, а как это вкусно. Теперь нужно 10 минут дать остыть, а потом будет вкусно.